Здравствуйте, мои ученики! Начинаем с вами очередной наш видеоурок. Как обычно, хочу вам напомнить, что перед тем, как садиться за инструмент, нужно тщательно вымыть руки, чтобы инструмент тоже был чистым. Не забываем про технику безопасности. При подключении инструмента мокрыми руками ни в коем случае нельзя касаться блока питания, потому что может убить током. Вот. Следующее. Опять же вам напоминаю, делаем небольшие упражнения для развития моторики пальцев. То есть, как я вам показывал, отдельно каждый пальчик. Можно сделать вот такое движение, круговые. Это у нас кисти разрабатываются, потому что мы в процессе игры у нас же кисть работает, правильно? Поэтому вот, делаем можно вот такие вот движения. То есть у нас разрабатываются вот эти суставы между пальцами. Это тоже немаловажно, потому что при игре, понятно, да? Так, разогреваем ладошки. Это для того, чтобы у нас была беглость пальцев хорошая. Вот, понятно, да? Так, ну, а теперь приступим к упражнениям. Давайте с вами мы сегодня, ганона понятно. Ганон понятно. То, что это вы знаете, да? У кого получается уже, можете добавлять темп побыстрее. У кого не получается играть быстро, играем в медленном темпе. Вот. И теперь сегодня рассмотрим с вами арпеджио. Смотрите, в гамме до мажор. В медленном темпе играем. Теперь от нотки ре от ноты ми. И все, дальше пока мы не идем. И возвращаемся. Нота ре. И нота до. Еще разочек покажу вам. Запоминайте. Пальцовочку соблюдаем. И возвращаемся. И нотка до. Понятно, да? Ну, теперь давайте мы приступим с вами к сегодняшней теме нашего урока. Тема сегодняшнего нашего урока будет называться «Звуковые эффекты и громкостный пространственный баланс». Вот. Вначале давайте поговорим с вами о тембрах. Это тембры, это звуки нашего синтезатора. Значит, вот у нас кнопочка Voice. Нажимаем ее. Вот, нажали. У нас высвечивается звук. Вот, Grand Piano, пианино. Вот. Существует у нас три вида, как можно переключить другой тембр. То есть, можно, например, с помощью кнопочек. Выбираем, вот, например, у нас появился фанк-бас. Можно плюсиком, минусиком, но это мое самое любимое, это очень удобно. Плюсиком раз, следующий появился. Поменяли, да? Можно колесиком пролистнуть. Колесом удобнее в том плане, что можно пролистывать прям очень далеко. Вот такой тембр, вот очень красивая скрипочка звучит. Берем плюсиком, меняем. Вот виола. Это вот скрипочная группа. Если мы хотим, например, вот мы можем набрать, вот есть у нас гитарная группа. Вот, чтобы нам было удобно, мы берем и набираем 0,58. Раз, пошла гитара. И тут же в этой гитарной группе мы можем плюсиком теперь, раз, испанская гитара. Вот. Опять же плюсиком нажимаем, фолк гитара. Дальше плюсиком раз, 12-струнная гитара звучит.